необычный старый хиппи-бусик, которым пользовались музыканты еще в 70-х, красота запорожского края, ландшафтами своими схожая с Калифорнией и даже степь и курганы. Все это теперь станет Темой нового клипа группы Вопли Видоплясова на песню Чудовый свит по словам фронтмена группы Олега Скрипки Запорожье подошло для съемочных целей как нельзя лучше сюда несложно приехать, вся необходимая техника уже готова для работы, да, к тому же именно в нашей области нашлось немало людей готовых помочь. Как-то так получилось вот исторически, что у нас очень много друзей в Запорожье. Я не знаю, ну, чем это объясняется или или просто в Запорожье очень хорошие люди. Вот или просто, ну, вот какая-то у нас там такая астральная связь вот, э, с людьми из Запорожья. И Запорожье притягивает, и причем ну, не только концертами, а притягивает вот, э, какими-то идеями, какими-то даже авантюрными мероприятиями. С Сашей Аберхаузеном Олег Скрипка познакомился через бакерское движение. Там же он, как говорится, обратил свою веру и других не менее креативных участников съемочного процесса. Так посетив усадьбу Попова, креативный певец и режиссер даже предложил помочь провести здесь какой-нибудь фестиваль. Я был шокирован, естественно, я даже не представлял, что такие ну, такие вещи есть в Украине. Вот и ну готов готов помочь что-то сделать. То есть ну насколько насколько как бы ну будет какая-то идея. Идея реализовать ну, как, как, какие-то мероприятия или локальные, или большие фестивали. Я готовы помочь там, ну, как бы всеми своими знаниями, всем своим опытом приложим. По словам Олега Скрипки, каждое из направлений требует немалой работы и помощи спонсоров. В то же время зритель уже готов и нуждается в новых качественных мероприятиях. Но доверия к новизне сейчас, увы, нет. Самое сложное для организаторов будет начать. На сегодня фронтмен ВВ предлагает как вариант проводить в замке и рок-фестивали с готической атмосферой и выставкой ретро-автомобилей, и элитные джаз-фестивали, и даже семейные праздники формат семейного праздника, то есть фестиваль семейного праздника, потому что это все-таки на выезде и надо надо как бы весь день весь день организовать семья выехала, чтобы для них были там разные разные забавы, то есть это какие-то детские спектакли, игры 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 с детьми продажи чего-то чего, чего такого. Очень, очень хорошая ярмарка, очень хорошая ярмарка. Направление ярмарки надо, надо себе продумать. Очень, очень хорошая гастрономия, вот тоже направление гастрономии. И вечерние спектакли с известными исполнителями. И так, чтобы это было и качественно, и чтобы это были известные люди, и чтобы это было недорого. Вообще Васильевка богата как идеями, так и возможностями. Ведь именно здесь много лет назад располагалась казацкая вольница. И именно она идеями братства и равенства вдохновила скрипку снять клип о таких же борцах за свободу американских хиппи. По словам участников, съемки прошли легко. За два дня работы даже солнце помогало работе. Еще один помощник – камера-вертолет. С высоты птичьего полета она снимает и Именно то, что нужно, но очень сложно поймать оператору. Сами участники съемочного процесса, не стесняясь, говорят, что отныне сбылась их мечта. Причем кто-то хотел сняться в клипе известного музыканта, а кто-то даже побывать в роли журналиста. Маринка, тебе понравилась съемка? Очень. Это самое-самое лучшее, что может быть вообще. О чем э, я только мечтала. А что здесь хорошего, скажи, пожалуйста? В первую очередь ты. <сас> ну, а я при чем, я при чем. А вообще, какое... Атмосфера, атмосфера. Атмосфера добрая, приятная, да? Э, очень приятная, очень было классно все эти два дня. Э, как дисциплина? Ну надо построже. Вот наконец-то свершилось чудо, и этот клип высокотехнологичный наконец-то прозвучала команда режиссера снято, снято, значит все, значит все разбираются, собираются и уезжают. И вот самый главный человек, режиссер, участник, исполнитель Олег Скрипка, как прошло все? Первый день прошел проще, второй день был сложнее, потому что он технически очень сложный. Вот, но благодаря помощи друзьям. Тебе спасибо, барона Аберхаузен. Вот и, и ты с техника помог. Было очень сложно действительно было много, много наворотов, и но ну, теперь это надо все как бы свести до кучи. Это называется монтаж. Вот и после монтажа мы ну, посмотрим результат. А результатом двухдневной работы стали две потопленные лодки, столько же отныне водоплавающих телефонов, испорченные шорты и неимоверный запас позитива. Именно так теперь и выглядит чудовый свит.